Всем привет! Иду за Машей в садик. Солнце слепит. Сегодня у нас хорошая погода. Тепленько, солнышко. Утром было холодно, но сейчас хорошо. Сейчас Машку заберу. Выйдем на море, покажу вам море. Я сегодня за Машей пораньше пришла, соскучилась за ней. Я на работе была сутки, соскучилась за ней, иду пораньше. Сейчас обрадуется, наверное. Пришла за Машей в садик. Давай разувайся. Клеют за хорошее поведение, клеют смайлики. Мам, только один наклеил. Ты на завтра наклеишь? Конечно. Мама, ты еще это зашьешь? Что? Зашью. Забрали Машку. Идем. Вот наша детская площадка. А вот ваша. Да, вот ваша. Это будет старшая наша. Да, это для старшей группы площадка. Это для яселек. Солнце такое слепит, классно. 4 дня. Да, дождь был. Ну давай пойдем. Ну давай быстренько. Нет, самой нельзя. Я туда заходить не буду. Давай идем по морю, сейчас пойдем. Слезай. Слезай. Все, давай пойдем. Все, идем мы. Сейчас пройдемся в магазине, купим воду и выйдем на море. На море погода классная вообще. Море тихое-тихое. Сейчас наконец-то выйдем, подышим воздухом свежим. До центра пройдемся и зайдем к бабушке и пойдем домой. Вот так. Вот Маша. Где-то наша Маша. Вот она. Расскажи, как ты дела в садике? Хорошо. Что делали? Играли. Кашу кушали? Да. А суп ты кушала? Я кушала весь день. Вот. Радует меня то, что она ходит в садик, спит в обед и кушает. Потому что дома она ничего кушать не хочет. Мама, А в садике она и суп кушает, и все она кушает. А дома не заставишь. мама, я на выходные буду ходить в садик. Нет, на выходные садик закрыт. То Машу не загонишь в садик, она плачет, то ее не выгонишь. Все, сейчас выходим с Машей на море. Проход такой есть. Вон оно, море. Да, Маша? Давно мы не были на море, да? Были, когда дождя не было, да? Гуляли. Мама, когда будет это, можно я там поиграю? Не, ну тут же ж база. Туда не пускают. Чего? Ну не пускают туда. Чего? Видишь, тут забор. А вон нету забора. Где? Да, можно перейти. Вот. Вот оно. Вот наше море. Да, тихо. Наш садик находится на берегу моря. Что? Машина спальня в окна. И класс учебный выходит на море.
Водичка чистая сейчас, но ненадолго. Придет лето, и водичка будет... Маша, не лезь в воду. Не намочи ноги, как в прошлый раз. В прошлый раз тоже было тепленько. Маша вышла на море. Папа зашел в море, ноги помочил. Разулся босиком и пошел в воду. А Маша за ним в обуви, в кроссовках. Так пришлось бежать быстро домой и переобуваться, переодеваться. Не заболеть. Но, слава богу, мы не заболели. Маша, идем, зайка. Ну, бабушки же нету песочка. Давай, проходи. Я хочу с песочком на берегу поиграть. Ну, там в центре поиграемся. Там нету песка. Где нет песка? В центре? Да. Нам пляжи в центре? Нет, на берегу. Мы сейчас дойдем до центра, я буду играть. Да, мама сядет на лавочку, посидит. Да, не прыгай туда. Не прыгай, а то в воду прямо упадешь. Тут вот море подмыло, вот так вот. Такой вот обрыв. И Маша хочет упасть в воду. Шторм был. Ветер сильный. Мам, ну как ты смотришь? Можно? Что? Как тебе нужно? Ну бросай. Он все равно испарился, да? Да. Вот как классно. Да, но такая тишина будет недолго у нас еще царить. Еще чуть-чуть и начнется лето. А летом у нас сезон открывается и все. На пляже негде встать, подстилку поставить. Мам, может, давай мы летом поставим посылку туда? Вот сюда, давай. Ну, тут еще в стороне еще не так много людей, а в центре вообще. Там пляж маленький, узенький. Там вообще уходит, шла, меня чуть не сбила. Да. Работаем мы тоже на берегу моря. 100 метров. Не работает. Ну, моя работа. Мам, не бери, там у вас плитка. Да. Зачем тебе та палка, Маш? Ну, она грязная. То для удочек стоит палка. Рыбаки ловят рыбку. А я нашла вот эту палку. Да, это камыш. Ой, я там прыгну в яму. Может, наконец-то нагреется, потеплеет на улице, будем выходить на пляж. Песочек прогреется, будем стелить подстилочку. До Ребенок осени, осталось еще до осени и до весны будет лето. Ребенок поиграется пасочками в песочке. Мы тоже будем воздухом дышать, оздоравливаться, потому что не такой ветер был с моря, что на море просто невозможно было находиться. Прям ветер сдувал. Да, меня чуть-чуть. Да, ветер сдувал, и прям не хотелось выходить. Не то, что на море, на улицу. Мы на машине ездили. У нас тут, в принципе, идти 10 минут от мамы к нам домой. До садика, 20 минут идти пешком. Но мы все на машине, потому что такой ветер, что просто невозможно было. Сейчас хорошо. Сейчас пойдем к бабушке, посидим у бабушки. Машка поиграет с бабушкой, с дедушкой. Пойдем домой. Не знаю, на ужин что-то надо готовить. Но что готовить, я не знаю. У меня уже нет предположений. В прошлый раз я готовила жульен с булгуром. Очень вкусно.
до сих пор не пробовала булгур. Но сейчас сварила, очень вкусный. На работу взяла, а сейчас на обед. Так, Маша накидала мне полную голову песка своей палкой. Чуть не упала в обрыв. А обрыв у нас достаточно такой, вот он, высокий. Да, высокий. Мама, посмотри. Вот. Как бы чуть-чуть есть куда падать, особенно если волна рядом, то в воду прям Когда будет лето, сюда прыгнуть? можно. Летом водичка теплая, можно. А сейчас нельзя. Идем на. Мама, Тротуар. знаешь, я летом видела медузу. Да, летом медузы. И сейчас есть медузы просто. Сейчас море тихо, их не выбивает. Когда шторм, весь пляж в медузах. Вот у нас тут набережная. Вот так. И море. Море, ну вообще классное, капец. Давно такого не было. Именно погодка такая классная. А с утра так холодно было, ветер такой был, дул. Дуда. Да, я думала, что холодно будет, капец, как целый день. А оно не, сейчас в обед. И я дома чуть не осталась. Да? Да, мне сказали, что утром Маше не одели носки, а только колготки и сапожечки. Ну, сапожки такие демисезонные, как кроссовочки, только высокие. И я думала, что Маша будет холодно в ножке, но нет. Тепленько. Вы гуляли в обед? На улице гуляли? Гуляли. Ну все, идем. Солнце слепит, я очки не взяла. Невозможно Она идти. мне разрешила Александр Что не разрешил? ходить по песку. По песку ходить. А где же вы ходили? По плитке. По плитке. Ну, А песочек был мокрый. После дождя дождь был. 4 дня. 4 или 3 дня. Я уже запуталась. мы же ходим по песку. Ну, сейчас он... Так, не надо брать. Маша, ну грязно. Выкинь.